Нет заграничному ширпотребу, потребовал Николай Азаров от своих подчиненных. Мол, украинская легкая промышленность на ладан дышит, а рынки заполнены китайской одеждой. Да и министры одеты во все зарубежное, возмутился премьер. Проблема импорта – одна из ключевых для украинской экономики, говорят эксперты. Если посчитать стоимость всех завозимых товаров, от спичек до газа и нефти, то выйдет, что страна уже покупает больше импортного, чем сама производит. Ждем не дождемся, когда Кабмин, выполняя поручение премьера в костюмах, пошитых в Украине, пересядет на бронированные ланосы. А вот произойдет ли это, выяснял Максим Урлапов. Он старается покупать только украинское принципиально. Сергей Вудкин называет себя патриотом, он член сразу нескольких национал-демократических партий и организаций Украины. Ну, сделано в Китае мы проходим. О, тут же не бьет украинский. В обувной магазин Сергей пришел покупать подарок для жены. Выбрал сапожки харьковского производителя. Треба как раз поддерживать виробника и оставить деньги в этой стране. Но деньги украинцев в основном идут за рубеж. Рынки и магазины переполнены импортной одеждой и обувью. Трикотаж турецкий, пожалуйста. Вот куртки китайские, пожалуйста. Одежды и обуви украинского производства на отечественном рынке лишь 15%. Таковы данные ассоциации легкой промышленности. С детскими вещами еще хуже. На 20 малышей только одна пара украинской обуви. Мы вообще голые ходили, если бы не Китай. Светлане Игоревне говорит такие слова очень досадно. Это сейчас женщина продает дешевую китайскую обувь. А до этого она 37 лет работала на киевской обувной фабрике, которую закрыли. Закрыты все фабрики. Ну нет, ну пускай откроют наши. Мы бы рады носить наши. Еще в 90-х Украина обеспечивала себя одеждой и обувью. Но за 20 лет легкая промышленность практически все растеряла. Вот эта харьковская фабрика скорее исключение, чем правило. Полторы тысячи рабочих мест, широкий ассортимент, ручная работа, доступные цены. Но даже ей конкурировать с импортом очень сложно. Если у нас детская продукция, ну детский, вот как зимнее пальто, стоит 500 гривен в фирменном магазине, китайская продукция стоит 350-400. Люди скорее возьмут китайские товары, сетует администрация фабрики. И это при сомнительном качестве и даже небезопасности такой одежды. Это красители низкокачественные, там очень много канцерогенных и токсичных веществ. Это касается и обуви, это все сказывается на нашем здоровье. О том, что ситуация с легкой промышленностью дошла до предела, заговорили и в Кабмине. Что это за страна с населением 45 миллионов, которая ничего не производит с точки зрения легкой промышленности? У каждого из нас сидящих костюмы, импортные рубашки, импортные галстуки, импортные обувь, импортная... Ну куда дальше ехать? Приехали уже. Премьер дал поручение поставить барьеры для некачественного зарубежного ширпотреба, в частности остановить контрабанду. А украинский патриот Сергей Водке выходит из магазина с сапожками украинского производства и идет к своей немецкой машине. Говорит, когда покупал автомобиль, придерживаться принципа поддержки отечественного производителя не решился. Все-таки мне нужно родину возить, и нужно, чтобы была певная безопасность. Вся бытовая техника дома у него тоже импортная, признается Сергей. Отечественную стиральную машину, автомат или микроволновку в магазинах просто не видел. Доля импортных автомобилей и техники на украинском рынке более 90%, говорят эксперты. И с закрытием границ тут проблему не решишь. Мы имеем такой, так может, и подход, что у нас есть там, например, виробництво чогось, і и давайте это сделаем таким чином, що сюда абсолютно не потрапляв импорт. Так не бывает. Необходимо сделать доступными кредиты для предпринимателей, уменьшить налоги, говорят эксперты, а также привлекать инвесторов, чтобы зарубежные фирмы производили свою продукцию в Украине. Тогда деньги будут оставаться в стране. Если сюда придет инвестор, у нас не будет никаких питань проблем, связанных с тем, что такое импорт, как с ним бороться и чи взагалі с ним треба бороться. Украинские чиновники же часто действуют с точностью до наоборот. Яркий пример закуп. Купка скоростных поездов Hyundai корейскому производителю страна заплатила сотни миллионов долларов, хотя в Украине еще в 2003 начали работать над аналогичным проектом, который ничем не уступает заморскому, говорят эксперты. Этот контракт был пощечиной вообще-то для украинского вагоностроения. Даже с Hyundai был вариант производства. Но почему-то в последний момент сказали, что этот вариант не подходит, мы будем покупать только готовое. Вместо развития своего производства Украина получила поезд, который постоянно ломается и который часто густо приходится тянуть по рейсам старенькими отечественными локомотивами. Лучшая ситуация на рынке продовольствия Украины. 80% продуктов здесь отечественные, так говорит статистика. Но Сергея Вудке такие цифры удивляют. Уверяет, приходится хорошо побегать, чтобы найти украинское. Вырубник Исландия. Бангкок, Таиланд. Россия Ставропольский край. Неужели в нас муку не выготавливают? Житница Европы называется. Импорт свинины в Украину за прошлый год вырос в два раза, что ударило по отечественному производителю. Быстрее падает цена на внутреннем рынке, тем, соответственно, быстрее вырезают селяне своего, своих свиней. Там, где импорт угрожает экономике, правительство все же обещает ставить барьеры. Но сделать это непросто в рамках правил световой организации торговли. Да, мы будем использовать все инструменты. Якщо мы имеем право на перегляд мити в сторону збільшення, мы це будем делать. В целом доля импорта на украинском рынке достигла 56 процентов, то есть зарубіжних товарів товаров мы уже покупаем больше, чем отечественных. Максим Урлапов, Геннадий Никенко, Светлана Шекера, подробности недели, телеканал Интер.